Смотрите, это наш котик. А? Что он говорит? Вот смотрите, что он говорит. Это его мысли. Давайте. Я Алексею еще скажу, если не против, если он сможет. Вот что говорит котик. Это говорит наш папа, но представьте, что это котик говорит. Это как Ладно. вариант. Актуально, если у тебя есть свой вариант, как бы тебе более. Ладно, всем пока.